Всем привет, это обратно я вещаю со своего чисто канала. Короче, есть очередной кандидат. Конченый валенный агрегат, типа шестерка, с 11-м двигателем. В общем, история этого автомобиля заключается в том, что были 15-летние мальчишки, думали на ней поездить, но ни хрена не получилось. Буквально на второй день она уже не завелась. Ну и, короче, дальше дело техники. Ребята ее прикатили. Короче, она стояла возле моего дома, сегодня точно. И в один момент, короче, я понимаю, выглядывая с окна, машины нет. Такие же типичные малолетки, походу, решили отжать мне тачку. Чего хуйняли, ребята, блин. Короче, через 15 минут я ее нашел. Этих негодяев я, конечно, не наказывал. Так что все нормально, тачка в проекте.